вот эта красотка, которая плавает, а я... Сколько раз я ее пыталась заснять, когда она летит мимо деревца. Ай, я опаздывала. Ути, бузі мой, ути. Ути, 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 утечки. Иди ко мне, я тебя покормлю. Ага, знаю я вас, кормильцы. Скажи, Наташка, на, лечу, лови. Ай, ты, боже мой. Ага, вот так, вот здесь она пролетает четко.